Приветствую вас на своем канале, и сегодня речь пойдет о том, как организовать образцы в удобную папку. Я уже показывала, что приобрела такие образцы. У меня есть отдельное видео на канале о равномерке. Чтобы их организовать, к ним я купила вот такую папку и файлики. В одном файле 12 ячеек для того, чтобы сложить образцы. Так, сейчас я попробую, посмотрим, как это все у меня получится. Так, вот я уже вставила один образец. Здесь такие кармашки. И по порядку, как у меня идет нумерация, так буду вставлять. Мне здесь не хватает еще, чтобы было название цвета. Белый, молочный или крем. Это было бы гораздо удобнее. Конечно, можно вставить и с одной стороны у вас будет один, и с другой стороны. Но я решила каждый образец вставить в одну ячейку, а не по два образца в одну ячейку. А так можно и посмотреть переплетение. Так, сейчас я это продолжу вставлять и уже покажу окончательный вариант. Я готова продемонстрировать готовый вариант. Итак, моя коллекция образцов. Здесь у нас лен идет, лен кошель на двух, вот на 3 листочках. Сюда, конечно, хорошо еще разделитель добавить. Далее у нас идет Бритни Лугана. Один и второй лист, вот не полный. Дальше у нас идет Линда, тоже 2 листочка, причем второй не полный. Дальше у нас идет Лугана 25. 1, 2, 3. Третий лист, видите, не полный. И австрийские ткани у нас здесь Ева. 1 лист, второй вот неполный. Это у нас Моника на одном листе. Это Мин. 1 лист и второй. И здесь я снизу еще добавила лен. Так, просчиталась, и у меня еще, оказывается, лишние остались пустые. 2 образца Лугана 25, они большего по размеру, но у меня как раз есть под них место. Лугана 25. Вот как раз 2 места под вот эти 2. Я думаю, что я их вырежу по размеру. Правда, у меня нет таких фигурных ножниц. Я вырежу по размеру и вставлю сюда. Тогда у меня будет Лугана занимать ровно 3 листа. Вот, в общем-то, и все. Я думаю, что эта вещь полезна и стоит такую приобрести. И вот готово. Я их вырезала. В принципе, все нормально здесь видно, что они с пятнышками. Я не рассчитала для себя количество листов, и у меня вот здесь остались пустые файлики. Я думаю, буду их использовать для, если у меня будут появиться какие-то свои ткани, буду вырезать образцы и складывать сюда. В том числе сюда можно и сложить бумагу от Милхил, Аиду и различные другие, просто чтобы иметь и знать, какой это был цвет для себя. И несколько слов о самой этой папке. Что это за папка и где ее можно приобрести. Эту папку
можно приобрести там, где продаются данные образцы у хозяйки сайта. И эта папка, она предназначена для коллекционеров монет. Ее размер идет, по-моему, 20 на 25 сантиметров. Эти папки и файлики предназначены для коллекционирования монет, например. Файлики бывают абсолютно разного размера. В данном случае здесь идет 12 ячеек. Бывает еще, вот у меня просто здесь вход, бывает еще с клапаном. Поэтому папки такие можно еще приобрести в специализированных магазинах, предназначенных для коллекционирования. Либо же купить с рук. Я купила эту папку с рук по объявлению. Я уже ей пользуюсь и считаю очень удобной. Здесь все хорошо видно, за исключением вот мне не хватает, видите, вот здесь разделителя. Об этом я уже говорила в видео. Или хотя бы взять мне лист сделать, было бы гораздо удобнее, так как оно, видите, сливается. Так что всем, кто решил изучить равномерку, иметь у себя образцы, я рекомендую именно оформить вот в такую папку. Папка размер Optima. На этом я заканчиваю свое видео. Всем пока-пока.